И, друзья, как вы сами знаете, для футболиста очень важно следить за своим физическим состоянием. Если футболист получает какую-то серьезную травму, то он уже отпадает на сезон, а даже на целые годы. В Академии Элстон Спортс в программе уделяется время не только на поле, а еще ментальной и разносторонней физической подготовке. А прямо сейчас мы возьмем интервью у преподавателя по йоге. Скажите, пожалуйста, вот недавно вы сказали то, что нужно делать растяжку не после матча, как мы все это знаем и привыкли это делать так, а до матча. И почему это так? Что скажу самое главное? Растяжка – это, конечно же, хорошо, но когда спортсмен начинает растягиваться до матча, его скорость замедляется. Он становится, может быть, допустим, его связки больше готовы, но хотя футболисты, они же, их суставы, они готовы для футбола. При растяжении, может быть, больше работаем над предотвращением травм, но футболист, любой спортсмен замедляется. Да. Он становится более медленным. Это реально так. Просто нас все время, тренеры говорили, у нас надо растяжку делать до матча, чтобы играть лучше, да? Если почитать биологию, физиологию, то если разобраться, копнуть глубоко, до игры, до матча спортсмен должен подготовить свои суставы. Он должен разогреть суставы, но не растяжение. Вот, подготовка, именно составная разминка должна занимать как минимум 10 минут. И это очень важно. А растяжение должно быть после. Окей, а почему именно после матча надо делать растяжку? После матча, когда, допустим, когда он проиграл весь матч, выиграл его, уже мышцы забились, и вот на забитые мышцы их нужно растянуть, связки. Мышцы наши растягиваются, как все знают, на 40%. Связки всего на 4%, но на 4% они растягиваются, это уже не так, если идут какие-то опыты, связки практически не растягиваются. И их нужно уже на забитые мышцы, на очень разогретое тело. И, в принципе, тогда мы и поработали над здоровьем, и одновременно на будущее, потому что спортсмен – это же не только сегодня спортсмен, это и сегодня, и завтра, и каждый день. Вот поэтому и если знать вот такой маленький секрет, что до тренировки ты занимаешься со своим позвоночником, со своими суставами, потом твоя основная тренировка и потом растяжение. Не замедляем себя, мы становимся крутыми. Да, мне кажется, это ценная информация для всех футболистов и для меня тоже. А вот как вы с игроками работаете? Вы прям после матча подходите им или же вы учите их каким-то упражнениям здесь? Ты знаешь, вообще в основном более правильно, вот именно вот этот класс, я вообще преподаватель по йоге, но мы называем это и йога, и класс по предотвращению травм, потому что не каждый воспринимает вообще слово йога. Некоторые думают вообще, для чего йога, но умный спортсмен понимает, что именно слово йога, потому что йога это не только работа с телом, йога работа и с ментальным здоровьем, это обучение себя, контролировать, обучение своих эмоций. Это работа с телом, через тело, через дыхание, через... Я всегда думал, что йога – это вот так сидеть, как в фильмах. Ой, я тебе скажу, йога бывает такой сильный. Любой спортсмен, любой футболист, придя ко мне на коврик, выйдет полностью весь мокрый, Ты что? Получается, в академии следить не только за техникой, физикой питания, еще и ментальное. Конечно. Это круто. Давайте сейчас, мне стало интересно, какие надо упражнения делать после футбола. Знаешь, во-первых, что могу сказать? Нету универсальных упражнений для каждого. Все подбирается под тело. Допустим, я не знаю, вот сейчас первое, что мне приходит на ум, у мужчин проблема часто с поднятием рук. Мужчины многие вот так вот поднимают руки, все. Футболист – это что такое? Футболист – это когда тело максимально подвижно, когда тело, вообще, человек должен 100% уметь контролировать, владеть своим телом. Вот
не на 100, на 1000%. Вот именно это мы и делаем. Максимальная подвижность суставов, классный позвоночник и мягкое растяжение после тренировки. И нету универсальных, допустим, для тебя одни упражнения, для другого игрока другие упражнения, потому что как бы если работать просто с классом, не со спортсменом, ну есть какое-то что-то универсальное, а я подбираю под каждого определенного спортсмена. Это свои индивидуально, программы. значит, Конечно, да? это индивидуально. Можно сделать и общий класс, но он будет общий. Но лучше сделать именно индивидуальный класс, Ну, конечно. это круто. Это вообще, мне кажется, для вот, участников программы вообще это будет круто за всеми следить и повышать свой класс не только на поле, но и вне. Как вы сами сказали, как вы сказали, управлять своим телом умно. Да? Классно. Да. Вообще мне нравится слово «умное тело». Классное. Умный спортсмен. Умное тело, умный спортсмен. Ну, слово «умное» уже классное, да. Слово «умное» уже умное. Итак, сейчас получится вам показать с помощью Джони что-нибудь пару давай, движений. Да. что-нибудь Подберем вот индивидуальное упражнение для Джони. Поехали. Я сначала посмотрю, что индивидуальное тело Джонни. Окей, тогда готов?